Москве. С Новым годом! Дед Мороза не встречали? Вы бы куклы нам сказали. Сейчас? Громко скажи, сейчас. Громко скажи, это не услышишь. И он, наверное, видел я. Вот он, наверное, видел, конечно. Мама. Видел. Мама. Подождите горевать, я знаю, как расколдовать волшебной палочкой в окно. И сначала мы окажемся в саду. А теперь главное заклинание. Дед Мороз, расти, расти, к нам на елку приходи. Дед Мороз, не слышу, давайте все вместе. Давайте. Дед Мороз, расти, расти, к нам на елку приходи. Вот и я, разбудили вы меня. Долго спал волшебным сном, разберусь с егой потом. С Новым годом поздравляю, счастья, радости желаю. Не чихать и не болеть, здоровье крепкое иметь. А ну, дед садовский народ, выходи-ка в хоровод, в лесу нам давай проход. Мы встречаем Новый год! Будем петь, плясать, Новый год встречать! Спасибо вам, друзья! Хорошо, вы веселитесь. А мороза не боитесь? Нет! Ни капельки? Нет, не боитесь. Совсем не боитесь? А я сейчас проверю. Ну-ка, руки покажите. Покажите, дети, в раз. А теперь скорее спрячьте замороженного сейчас. А куда убежали, трусишки? Ну-ка, выходите, выходите.
Показывайте ручки свои. Как я ваши ручки, а я их сейчас заморожу, заморожу. Выходите, выходите, не надо убегать. Показывайте ручки. А я их заморожу, заморожу. Показывайте, показывайте. А я их заморожу. Показывайте, показывайте. Показывайте. Ох, а теперь носы пойду морозить. Мамам заморозим носы, дедушка мороз. О, вижу, вижу, не боитесь вы мороз. Молодцы, ребятишки. Очень любите играть? Да! Будем играть? Да! Тогда надо нам в паровозик встать. Ну-ка, ну-ка, поедем, я буду главный паровоз. А вы, вагончики, за мной построились. Едет паровоз, без толпы и без колес. Паровоз, паровоз, паровозом Дед Мороз. Стоп! Остановка Табаковкина. Готовились, стопая! Ой, не слышно, громче, громче топаем. Поехали дальше. Едет, едет паровоз, без трубы и без колес. Паровоз, паровоз, паровозом Дед Мороз. Едем, едем. Что? Станция паровозная. Без колес, паровоз, паровоз, паровозом Дед Мороз. Что? Танцы в снежки бросалки на. Приготовили снежку, он берет. Без колес, паровоз, паровоз, паровозом Дед Мороз. Стоп! Станция, танцы Малкина. А ну, вот, вот, паровоз. Без колес, паровоз, паровоз, паровозом Дед Мороз. Стоп, остановка, обнимайте нас. Дорогие,
только вижу, что устали. Да и я устал. Сел бы посидел, на ребятишек поглядел. Садись, садись. Ой, сяду посижу. А мы стихи Деду Морозу расскажем. Расскажем, ребята. Засверкала наша елка, огоньком красивый скок. Наша елка не пустая, наша елочка живая. Дождичники делал эти, за работу кто в ответе? Я, ответил Дед Мороз. Хвати меня за нос! Молодец! Читали, порадовали дедушку. Все стихи мы рассказали. Игры дружные играли? Играли. Играли. Все, Дедушка Мороз, пора подарки раздавать. Подарки раздавать? Да. Подарочки хотите? Конечно. Ой, я прошу у вас прощения. Все подарки растерял. Зацепился за сучок. И порвался мой мешок. Собирал их стал, ребятки,
Подевались все куда-то. Что такое? Ребята, расскажем Дедушке Морозу, да, что случилось? Баба Яковик у нас была. Подарки все забрала. И забрала все подарки. Ух, она проказница. Ну ничего, ничего. Я же волшебник. Сейчас что-нибудь придумаю. Присаживайтесь. Как задую, засвищу. Ее в сосульку превращу. Помогайте мне. Дуйте в ту сторону, она сейчас и прилетит. Пуще, пуще дуйте так, пуще. Сильнее, сильнее. Сильнее, сильнее. Еще сильнее. Дуйте, дуйте, дуйте. Ребята, стоп! Остановись, Ига! Ты зачем ребяток обижаешь? Подарки у них собрала? Да, а Деда Мороза и Снегурочку везде зовут, а меня обижают. На праздник не приглашают, хоровод не берут, песни не поют, подарки не дают! Ой, ты бедненькая наша! Ой, что-то, ребятки, мне ее жалко стало! И нам, ребята, жалко бабушку, жалко. Пожалеем ее. Мы ее пожалеем? Я несчастный подарок. Бабушка Яга, мы приглашаем тебя в наш хоровод. Пойдем споем про бабушку Ягу. Давайте споем, она сразу добрая станет. А можно я между вами встану? Начинаю колдовать!
Вот они где, подарочки-то! Ой! Это, наверное, мне! О, спросить подарки нелегко! Ну пойдем, избушка, мы тебя...